Всем приветик, давно не виделись. Сегодня наша тема видеоролика посвящена тому, что я готовлюсь к Новому году в СГС. Я попробую показать прикольные новогодние вещички в СГС. Особо в СГС очень мало новогодних вещичек, поэтому что-нибудь придумаем. Не забывайте подписываться на мой телеграм-канал, ссылка в описании, и подписаться на этот канал и поставить лайк, пожалуйста. Но мы начинаем видео. Приятного просмотра. Сначала мы сделаем мне новогодний скин, чтобы уже пахло Merry Christmas'ом. Для начала мы берем вот такой шарфик. Затем красный бантик, чтобы отражался Новый год. Затем наденем вот такой браслетик, мне почему-то кажется то, что он похож на гирлянду. Я типа елочка. И как вишенка на торте шапочка Деда Мороза. Ну все, скин готов, теперь погнали играть. Как вы знаете, то что в СГС нет елок, только есть из новогоднего снег и все, и то розовым становится из-за бага, поэтому я сделаю елку из этих ветвей. Чтобы как-нибудь украсить свою квартирку чего-нибудь новогодним, сейчас будет быстрый спидран по елке. Но для начала возьму указку, чтобы поднимать вещи. Ну что, погнали. Как вы знаете, что обычно елки выглядят? Вот так, или вот так. А как получилась елка, которая в СГС? Ну примерно так. Выглядит, конечно, она не очень и особо не похожа на елку, но в чем прикол? То, что на этих ветвях типа есть игрушки и кажется, что это елка. Ну хочется новогоднего настроения, поэтому пусть так и будет. Решила добавить немного новогодней мебели, так что смотрите. Половина дел уже закончена. Но как же под елки не будут подарков? В СГС подарков нет, но есть мелкие игрушки, поэтому думаю положу одну такую под елку. Хочу выбить красного зайца, думаю он похож на новогоднего. Ну тут вообще легко его выбить, поэтому думаю я смогу его выбить. Ну все, заяц готов, положим под елку, посмотрим, как будет выглядеть. Выглядит кринжово. Выглядит так, как будто он случайно упал. Думаю, положу на стол, так намного лучше будет выглядеть, чем на полу. Вот эта мелкая игрушка особо не помогла, поэтому положим под елку какого-нибудь медведя плюшевого, будет как игрушка. Ну типа все. Конечно, Новый год украшает не только мебель, одежда, и еще другое, а еще и еда, поэтому сейчас сделаю какой-нибудь красивый ужин, который я съем. А сейчас расхерачим стекло, и берем еду, которую я съем на ужин. Это будет карамельный пирог, кофе, ну и булочку с клубничкой. Вот такой сладкий ужин у меня получился, к сожалению, кофе не брался на руки, поэтому я взяла другие вкусняшки. Одна я, конечно, не съем столько еды, но потому что я худею, поэтому позову Чихару на помощь. Приветик, Чихару. Короче, я решила приготовить вкусняшки. Но одна я столько не съем, поэтому го вместе сожрем. Да конечно, а то я так сильно есть хотела, у меня денег нет. Только давай для начала сходим в магазин за одеждой, а то скоро Новый год, а у тебя ничего новогоднего нету.
Давай, а то только у меня носки новогодние. Тогда погнали. Так, для начала мы возьмем тебе шапочку Деда Мороза. Ну мы теперь с тобой как двойняшки. Согу. Затем вот такую кофточку, мне кажется она новогодняя. Но возьми померь. Thank you. Не, ну теперь мы с тобой на все 100% готовы к Новому году. Ну что, погнали домой покушаем. Погнали. Короче, я еще себе купила плюшевого мишку для Нового года. А сейчас будет асмр для ушей, поэтому слушайте. Ха-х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 а, что за кринж я сделала. Ну ладно, на этом все, быстро ролик закончился, но ничего, на следующей неделе я все равно вернусь. И конечно же вас поздравлю с Новым годом, как я могу оставить вас без видео. Ну ладно, не забывайте подписаться на мой телеграм-канал, ссылка в описании, и подписаться на этот канал, и поставить лайк, пожалуйста. На этом все, всем спасибо за просмотр. С вами была Няша, всех люблю, всем пока-пока. I'm